Министр СССР вносит на ваше рассмотрение проект постановления Верховного Совета СССР об увольнении с действительной военной службы военнослужащих. Ленка, я иду. Почти 2 года в Афганистане, и вот весной пришел мой дембель. Я мать увидел и дом родной. Своей девчонке от счастья пьяный взглянул в глаза. Она смеется, а там как прежде. Идет война. Пожалуйста, внимание! Военнослужащий Александр Белов просьба спуститься вниз, вас ожидают. Мой народ! Орол, братья! Давай сюда! Давай к нам! Я с поезда только! И белые розы! Братья, по-любому. Спасибо вам, я вас никогда не забуду. Братуха, перестань. Ты чё? Клянусь, что никогда никого из вас я не оставлю в беде. Ты что, помираешь, что ли? Согласен, что ли? Клянусь всем, что мне осталось. Клянусь, что никогда не пожалею о том, в чем сейчас клянусь. Зрение территориала с 90-го года. Вновь дал о себе знать при попутке рейда, входящего в нашу орбиту предприятия. Примененная им схема показывает незаурядные тактические способности, учитывая его возраст 23 года. По моему указанию агент, легендированный как бандитская крыша, вступил с субъектом в силовой контакт. Специалисты отдела F проанализировали полученную запись. Вот фрагмент из заключения. Отличается экстраординарными волевыми качествами, эмоционально стабилен, имеет ярко выраженную установку лидера. Я связался с садистами по месту объекта. Характеристики сходятся. Ну и какие твои предложения? Я предлагаю взять Белову в разработку. Одними дорожками ходим, Саша. Слышь, будь другом, пойди погуляй. Ну что, поговорим по душам, Владимир Евгеньевич? Ты еще столького не понимаешь. А то просвети. Да, в 89-м пистолет я подбросил. По моей наводке. Опа. Значит, получается, ты не я твоего братца застрелил, да? На, не ты. А кто тогда? Понятия. А чё ж ты тогда на меня его повесил? А потому что ты наглый сучий кот, думаешь, что мог принять. Я же лучший сыскарь. Я же работал как Бабакарова. Я теперь полканом был бы, не меньше. Но ты теперь как самый умный. Будешь работать на меня. Да, моя первая учительница. В какую задницу попадет Витя Пчелкин? Ставила б мне одни пятерки. Ладно, слушайте, пацаны. Только поймите меня правильно. Могут стрелять по мне, а зацепит вас. Я вам говорил, что он в маразме? Фил, я говорю серьезно. И потом, мы с 1 класса вместе. И за все, что мы делаем, отвечаем тоже вместе. И во всем этом дерьме прикрываю вас я. Бригада. Бомбу сюда загоняй. Ловешник. Война херня, главное маневры. Давай. 2 со стволами. Кусты. Аппарат. Брат, ты прости меня за ту гранату в подъезде. А все в порядке. Приготовили стволы. Чё, тебе страшно? Очень. А мне как страшно. Может, Сначала я хочу видеть того, кто вчера со мной по телефону разговаривал. Если ты мужчина, иди сюда. Что? Урюк, иди сюда, иди сюда. Тихо. Блин. Твою мать.
Белый. Рядовой Джураев! 2 наряда вне очереди! Упал, отжался! Белый! В машину. Он поехал на их дачу. Через час. Звони Шмидту. Привезу. Ребят, ну. Ребят, надо брать. Надо сейчас забраться. Есть. Кош, у меня рука не поднимется. Первый, все, вали их. Давай заканчивай с ними.